балка прицепа. Тут у нас была трещина. Раздела. Трещина по сварочному шву. Разрезана полностью по кругу. Внутрь вкинута еще одна труба. Сделаны такие, типа заклепки. Тут было выбито место под пластину. Это все верхняя пластина. Она все блестит. Это она выбита, отпустилась стремянкой. Это с другой стороны, лево. То есть тут выедена ржавчина. Тут просто ржавчина. Но она была зажата. Із-за того вона не рзала, стояла на місці. А от це була відпущена. Вибита тут. Була сильно покоцана балка. Заварили, штифанули, будемо ставити.